Я почитаю немножко Туренко, немножко Дрожащих и немножко себя. Начнем с Туренко. Прогляну телефон и пойду, не найду ни следа. Я к дороге, а та заплутает в безлюдной пшенице. Закричу, закричу, и подхватит слова суета. И уйду без ответа, и голос ни с чем возвратится. Обмолотят хлеба, опадут лепестки мотылька. Постучится косуля в реку, не найдя водопоя. И осыплется снег на меня, на тебя, на века. Ты не любишь меня, ты не знаешь, что это такое. Пространство, время, вещество, такие розные пейзажи. Пойдешь по памяти и даже не повстречаешь никого. Вернешься вслед, а не смешно, обыкновенно и нелепо. Такой Тагил, такое лето, и все прошло. Небольшой отрывок из Дрожащих, стихотворения на переезде. Если ты диктатура, скажут снега невинно. Губы мертвы от водки, в чреве урем нам вой. Слышишь, давай покурим. Я пришел по вагонам. Ночь с тобой незаконна, но все равно с тобой. Силками ционистых станций заволокло безумца. Бедность его колотит, смотрит он на пятак. Насмерть стоят за ветром, строят из криков солнца. Гордые дурагоны, все поступают так. В жгучей груди продолжим, зреет тигровый ветер. В стеклянной груди ожиданий, тангомания товарняка. Нам каблуки слезают, зияющий вой рассвета. Но мы сошлемся на ветер и помолчим, пока. Ну и парочку новеньких специально для Сергея Ивкина. Он знает. Алло, у меня новостей, что вишневых горстей полтора кулака да в пыли рука. В спальне назло опустела постель, горькая, как мука. Гнилых иллюстраций полны ярлыки на давно нерабочем столе. Алло, по подъездам парят бурлаки, каждый в своей дыре. Цари огорошили променад, словно кругом житье. В трубах спивается аромат, что за гнилье мое. Здесь вечереет электрошок, громкий вороний грай. Перешитые губы мочат в мешок. Отчего ты молчишь? Don't cry. Я работаю в детском саду воспитателем и часто наблюдаю чужое детство и очень люблю его описывать. Поэтому такое стихотворение. Морщится на покос горец страны Оз. Лет четырех от роду. В правом боку дыра, скомкав скелет костра, жарит губами соду. Падает каждый крок, сватая через скок голосом человечьим кудри житейских тел, клевер и чистотел, обременяя речью. Издали пробудит поезд в его груди, оголосится в смехе в маковой бороде. Перескажи мне, где Урфин кует доспехи? Масляные блины выпекут живуны, бабушка или мать, и унесут дремать. Спасибо большое.